да? Это надо же, а? На земле невкусно. А потом куда мы его девать будем, он, если жрать начнет по везде. Всем хватит. Какая ты там и букашкам. Че? От этого? А, грязный, да? Это ужас, а. Аж хрустит. Он аж встал. И вот, и держит двумя Надо же, а? лапами. Это так, это. Тимка, Тимка, ты не наглей, нам хоть оставь. Ой, блин. Еще и поглядывает. Ой, давай неси мне еще воды. О, видели видео, да, надо отправить. Как кот у нас огурцы ест.